Ребят, всем привет! Сегодня у нас на разборчике вот такой вот приборчик небольшой. Приборчик называется Atlas 6. Устройство оконечное. Ну, скорее всего, что-то связано с сигнализацией. Ну, давайте затягивать не буду. Сейчас быстренько раскрутим. Тут у нас один. Так, здесь у нас клеммник для подключения, походу, датчиков оконных. Ну и не только, наверное, датчиков оконных. Ну, не суть. Так, вот такая платка. Здесь у нас светодиодик, кнопка включения устройства. Так, здесь у нас есть, сразу в глаза бросается, кремочка желтая. И раз, два, три зелененьких. Три зелененьких крем. Так, здесь полубочонок. С этой стороны полубочонок. Такой большой трансформатор. Здесь у нас транзистор трехногий. Здесь у нас контур такой получается. Это похоже на КМ. Не знаю, по-моему, КМ, наверное, какая-то современная уже. Маркировка такая стоит на ней. Ну, сейчас посмотрим. Хотя я, может быть, ошибаюсь, это не пленочный. Судя по таким же маркировкам, которые вот здесь. Здесь у нас 44. Ну, наверное, пленочный. Вот такие диодики, капельки. Стеклянные диоды стоят. Три микросхемы 92-го года все они. Микросхемы серии К561LN2, К561TM2А и К561 и ИЕ16. Флажочек такой, стеклянный диод с эсочкой внутри. Так, ну, это какой-то построечный. Так, здесь у нас, так, у нас подходит сюда кнопка включения. Ну, скорее всего, это, посмотрим. Быстренько раскрутим. Быстренько не получилось. Давайте хотя бы корпус снимем. Посмотрим, что там. Так, а здесь у нас просто такая кнопочка с посеребренными штырьками и две МЛТшки. В принципе, вся начинка этой коробочки. Так, КМ у нас маркировкой 3F. Все одной маркировки. Транзистор. Давайте раскусим. Все-таки уже 99-й год. Скорее всего, наверное, белый будет. Нет, ребят, желтенький. Желтенький транзистор. Ну, вот такой небольшой приборчик. Весьма интересно. Транзистор, почата. Есть три зеленых КМ, одна желтая. Ну, три микросхемы. Микросхемы безвидимые по заводу, но они есть. Будет медяха. Сейчас разберу. Ну, взвесим медь хотя бы.
Так, ну что, поснимал все с платки. Разобрал трансформатор. Давайте взвесим у нас, что получилось. Ставим железо, трансформатор. Железо 183 грамма. Медяхи. Медяхи 64 грамма. Такая вот медяхи. Обжигать не стал, тут мизер. 2 колодки. Так, ну платка пойдет в общую кучку 111 грамм. И вот такое количество деталюшек, что я поснимал. 3 микросхемы, 3 зеленых КМочки, 1 желтая, 2 полублочонка, транзистор, светодиод, флажок один был и стеклянный диодик с эской. Вот такой, ребята, у нас прибор. Небольшой, но немного есть. Кому понравилось, подписывайтесь на канал. До следующих разборов, ребят. Всем пока.